Дизайн будущей сумки. Какая она должна быть в вашем видении? Что должно в ней присутствовать? Какие какие-то элементы декоративные? Либо это клапан будет на сумке, либо одна ручечка, либо это металлическая застежка. Вот здесь у меня ее нет, но зато есть вот такой, допустим, органайзер, который заменит очень многие наши моменты, любимые для женщин. Либо это будет сумочка с валенными ручками. То есть вот все это надо как бы продумать заранее. Я обычно рисую эскиз, и не один. Но вынашивать долго мысль в голове, она у меня может и 2 неделями быть, и 3, и более количеством по времени. Рисую наброски. Если это будет акварельный рисунок, соответственно, ищу материал, который бы я хотела отразить на поверхности моей будущей сумки. И далее, конечно, приступаю уже к построению шаблона. Коэффициент усадки прежде всего. Коэффициент усадки, опять-таки, мы должны продумать для тех видов шерсти, с которыми будем работать. Это либо троицкая меринос, либо кардачесанная шерсть. Вот я люблю с латвийской работать, у меня любовь тоже годами к ней, уже в течение 7 лет не расстаюсь. Беркшафт сейчас тоже пробую, но почему-то вот как-то срослось у меня с этой шерстью, и вот не отступаю, потому что я знаю, какой у меня результат будет на выходе. Я четко могу представить. Я заложила коэффициент усадки, я знаю, что я получу на выходе. Что касается коэффициента усадки, если вы используете микс троицкая шерсть, мериносовая шерсть, коэффициент усадки от 45 до 50%. Это ориентир, это не обязательно должно быть так. У вас может быть другое что-то получится. Вы когда свой опыт приобретете, у вас может быть свои какие-то навыки и коэффициенты собственные появятся. Если вы используете кардачесанную шерсть производства Латвии, я закладываю от 35, сейчас стала получать 50%. Вот видите, как за 7 лет я уже пришла к какому-то другому результату. И мне, кстати, нравится, когда 50% шерсть выглядит, вот само изделие выглядит таким, знаете, фабричным, что ли. Вот оно какое-то вот звонкое, гулкий такой звук издает, красивый, приятный. Вот перешла уже к 50, раньше закладывала 35%, 40 вот так с головой хватало. Опять-таки, то ли сила в руках появилась, то ли какая-то вот практика появилась, более такой вот, знаете, опыт, когда пришел ко мне со временем. Да, возможно, оно, да. Ну вот, по поводу коэффициента усадки, что я хотела сказать. По поводу того, сколько я покупаю. Опять-таки, я вас не могу точно сориентировать, сказать, вы должны четко купить это количество шерсти. Практика опять моей же вот, жизненной ситуации. Я не люблю сумки тяжелее 300 грамм. Мне тяжело с ними ходить, мне тяжело с ними вот, в длительном периоде времени находиться. То руку оттягивает, то кажется, что кирпичи. Там зонтик бросил дополнительно кошельку, и вот чувствуешь, какая-то тяжесть у тебя в руке. Поэтому я пришла к выводу, что моя сумка должна быть не больше 300 грамм. Опять исхожу из какого размера? 45 до 45, 50 на 50, 300 положу грамм кардачеса. Куплю. Маленькие сумочки типа косметичек, типа просто маленького размера, от 25 сантиметров до 30, от 100 грамм до 140. Опять вариация какая? Какую шерсть я буду использовать, какой я хочу получить эффект. Если я хочу, чтобы сумка была жесткая, хорошо держала форму, это будет однозначно кардачес. Если же я хочу, чтобы сумочка моя была такая мягко драпирующаяся, приятной такой, знаете, вот обтекаемой формы, это будет меринос троицкая, либо троицкая. Люблю с ней тоже работать и советую. Троицкая себя очень хорошо показала и в головных уборах. Но это опять-таки моя практика. Не могу навязывать, но мне понравилось, как она работает. Причем с годами я поняла, что в Троицке тоже думают головой и, в общем-то, начинают как-то видоизменять и относиться к шерсти более, наверное, правильно, нежели раньше, 5 лет назад. То есть были такие моменты. Это вот что касается построения шаблона и количества грамм, приобретаемой на шерсти, на сумку. Как я занимаюсь, как я работаю с самим шаблоном и раскладкой шерсти. Я принесла маленький образечек шаблончика. И сейчас вам могу показать, как я раскладываю. То, что касается раскладки гребенной ленты, вы наверняка все знаете, и учить вас этому не надо. Крест-накрест. Горизонтально, вертикально. Количество слоев, которые вы разделили, которые вы захотите, чтобы толщина сумки у вас получилась. Вот, допустим, вот на этот маленький шаблончик, его, наверное, плохо видно, да? Ну, шерсть начну раскладывать, и будет, наверное, заметно.
Я бы использовала, у меня вот, кстати, есть, наверняка видели у меня на страничке, сумочка «Мечтатель», зайка у меня там, в одуванчиках сидящий. Вот первая была модель этой сумки, она у меня дважды исполнена. Я использовала 160 грамм и кардачеса. Ох, какая она жесткая получилась. Ни фермуар ее не взял, в общем, помучилась я с ней, сказала, я что-нибудь другое придумаю. И в итоге сваляла из Троицка с мериносом, микс такой использовала. И взяла уже 100 грамм. Вполне достаточно, фермуар принял, все было здорово, все пришилось оригинально. Это что касается гребенной ленты. Что касается работы с кардачесом, скажу, есть два способа раскладки. Один из них, я его называю, и на мастер-классах так говорю, чтобы было всем понятно и запоминалось. Пластовый я его так назвала. То есть я раскручиваю рулон и смотрю, в каком состоянии у меня там шерсть. Вы знаете, бывает такой начес неприятный. Прям бугры, вытащить невозможно. То есть вот и здесь бы я также не стала работать с ней. Вот я вижу, видите, вот эти вот бороздки, они меня не устраивают. Поэтому я отщипываю, разделяю, ну, во-первых, делю свою шерсть на две части, которые разделили нашу шерсть на две части. Первая половинка у нас с вами идет наверх сумочки, и обратная половинка на обратную сторону сумки. Это понятно, да? Что я делаю? Я от рулона отделила некое количество и делю это количество вот на такие полоски. Ну, чтобы мне было удобно работать и в руке у меня умещалось. Это опять-таки из моих собственных наблюдений. И дальше начинается раскладка таким образом. Тоже горизонталь и вертикаль буду придерживаться. Аналогичная раскладка с гребенной лентой. Левой рукой поймала, правой начинаю вытягивать. Расправляю. Тупые кончики выкладываю за край шаблона. Стараюсь выходить за край шаблона сантиметр-полтора. Когда мы с вами будем прижимать к шаблону шерсть через сеточку с мыльным раствором, шерсть обязательно выплывет за край. Еще больше появится зазор, который, в принципе, не очень может быть симпатичным и лишним. И таким образом я раскладываю все ряды. Значит, на предыдущий ряд я выкладываю с нахлестом на половинку, тупым концом, если можно так сказать. Видно, да, что я делаю руками, да? Видно? Ну, подойдите сюда, пусть прямо с этой стороны, если кому не видно. То есть вытянула из пасмочки, расправила краешки, тупой краешек кладу на тот, который был вытянут из ладошки. Я специально быстро это не делаю, чтобы вам было видно. Потому что дома-то, конечно, я с другой скоростью это выкладываю. Сейчас покажу. Вот изначально первый ряд тупыми краешками, край шаблона. Опять также перекрываю как бы предыдущий ряд. Видите, я его чуть-чуть все равно перекрываю. Иначе она разъедется и появятся дыры, которые нам нежелательны. И так далее. Во время этой раскладки, когда вы прижмете через сеточку мыльными руками, вы можете еще и увидеть те дефекты, которые могут образоваться в процессе раскладки. То есть, ну, какие-то ямки или утолщения. Здесь вот уже можно доложить шерсть в те места, которые вас не будут устраивать. Вот сюда в краешек. Понятно, да? Точно так же у меня раскладывается горизонталь. Я целиком не буду выкладывать, это понятно всем, да? Или есть вопрос, давайте разложу полностью. Не затираете ничего сразу на сухой второй. Нет, подождите, второй ряд. Теперь второй ряд, аналогично. То есть опять горизонтально-вертикальная раскладка. Сколько слоев у нас? В граммах обычно, не слоями, а в граммах. Обычно в граммах.
То есть ты выкладываешь такими тонкими слоями, сколько бы граммов не было. Да, да. То есть я все количество граммов и и больше не заморачиваюсь. То есть выкладываю полностью, что у меня получилось. Грамм. Не слоями, нет. Нет. Сейчас я перейду как раз вот к этому моменту. То есть понятно вам выкладка, да? То есть вот она. Нет, просто хорошо показываете, смотрим. За края заходить по всему периметру, да? Да, 1,5 сантиметра максимум. Далее. Намочили изделие. На ладошках у меня перчатки полиэтиленовые. Я, значит, что делаю? Накрыла сеточкой, намочила, сбрызнула всю поверхность. И мыльными ладошками начинаю это изделие как бы обволакивать шерстью. То есть у меня шерсть обязательно должна обнять так плотненько этот шаблончик, чтобы я с уверенностью потом перевернула на обратную сторону. Когда я проделала все эти манипуляции ручками, да, вот я притерла, воздух весь выгнала из поверхности. Смело изделие переворачиваем на обратную сторону. Загибаем краешки на край шаблона. Ну, конечно, надо было с водой вам все показать, чтобы было понятно, да? Ну, понятно? Сама технология понятна. Обернула шаблон полностью. И начинается работа с обратной стороной. Значит, что здесь опять я учитываю? Когда я выкладываю первый ряд, вот у меня загнуты краешки. Шаблон уже обернут шерстью с одной стороны. Первый мой ряд шерсти, который я буду выкладывать, за край шаблона выходить не будет. Дополнительных не образуется швов. То есть запомнили, да, что я первый ряд шерсти буду выкладывать, не выходя за край шаблона. Остальные уже слои шерсти аналогично первый раскладки. Первый ряд будет встык, загиб, или будет на него ложиться? На него ложиться, не выходя за край. Это понятно, да? А ряд какой? Это только первый ряд, первый. А все остальные я уже буду выкладывать. Каждый сантиметр будет выходить. Да, да. Ну, Для того, чтобы первый. опять обогнуть шаблон. Только в первый. Здесь хитрость только в первом ряду. Только в первом. Только в первом. И все. И дальше уже работаю как первоначально с этой А стороны. вопрос можно тогда? Ну, то есть- Конечно. Конечно, можно. Направление выкладки первого. Горизонталь, вертикаль повторяю также. Запомнить так же, надо. как Обязательно. с одной Хоть стороны. это и Да. карточет все равно. Да. Да. Несмотря на то, что это вата, все равно работают так. Теперь вот с этим, который у тебя открывается, ну, его как вкладывать? Сколько? Клапан. Клапан, А это не клапан, это сама выстройка. Это просто нажала, у меня собрано. Нет. А где будет вход этой сумки? Там без разницы. Значит так, если у меня вход в сумке, если я предусматриваю вход в сумки с фермуаром, я не заморачиваюсь здесь сверху с раскладкой, я все равно потом аккуратненько срежу. Потому что я буду делать надрез, чтобы вытащить шаблон. Если же это у меня будет сумка вот с таким открытым краем, я с ней поработаю. Я вытащу шаблон и поработаю с краешком. Каким образом? Выдам тайну. Многие говорят, приходите на мастер-классы и слушайте, да? Скажу, значит, я вот таким образом, коль я уже здесь нарвала эти кусочки. Вот моя мокренькая сумочка, да? Ну, невозможно. Край уже готового, полуготового полусваленного изделия закрываю вот такими пасмочками. Какая умница. Гениальная просто. Закрываю. Это мне на цветочки пригодится, поэтому могу еще раз использовать. То есть Дальше. разрезаете, вытаскиваете. Вытащили потом шаблон, Это да. уже кромку обрабатывают, да. Да, это кромку я так обрабатываю. Дальше. Опять участвует у меня сеточка и мыльные ручки в перчатках. Перчатки не забываем постоянно, потому что если вы будете просто работать по поверхности руками, вы будете сдвигать пласты, что для нас нежелательно. Образуются рубцы, некрасивые направления шерсти. Они все равно остаются. Как бы вы потом иголочками не старались эту всю поверхность гладить, все равно будет, все равно остается. То есть перчатками мы только... Когда работаем руками по поверхности. Только выкладываем. Выкладываем сухими руками обязательно, а работаем уже в перчатках мыльных. Причем я делаю так, я мыло мало добавляю,
Мыла мало, добавляю в емкость с водой, буквально там несколько булек. Раз, два, три, 4, 5 на 2 литра где-то я добавляю, не больше. А мыло Воды. вы скажите, Воду мыла. Жидкий. Я работаю с жидким, да, очень люблю с жидким работать, а по окончанию ухожу потом на кусковое. Когда у меня уже войлок, так, знаете, плотненький, когда он начинает уже так греметь, как бумажка, перехожу уже на кусковое. Кусковой какой вы пользуетесь? Невская косметика нравится безумно, 72%. Ага, очень нравится, обожаю. Невская косметика какая? В смысле, вы имеете в виду? Оля, вот, по-моему, в магазине продается здесь шкатулочки. Скажи, что хозяйственное. Хозяйственное, да, хозяйственное мыло, Невская косметика. Вот, значит, возвращаемся, да, к этому вопросу. Вот в этот момент, когда я кромочку вот так выложила, мыльными руками, хорошо мыльными, в перчатках, эту кромку через сетку прижимаю и ничего не сдвигаю, и начинаю болеть дальше. Вот в этот момент мыло работает как клей. То есть оно помогает как бы удержаться и не свалиться. Ну прям вот так хорошо, достаточно хорошо замыливаю. Не замыливаю, вот самое главное, не замыливаю, никаких вот этих движений, трений не провожу. А до этого не выполаскиваете, не отжимаете Нет. было? Ничего, вот все в той стадии, как вы Нет, заложили. вот ты такая хитрая, противная, невозможно. Нет, я не выполаскиваю, я могу согреть в процессе. Знаете, что еще задают мне, какие вопросы мне задают новички, как правило, на мастер-классах? Тяжело порой валять. Вот, допустим, я позавчера занималась тем, что выкладывала рисунок на сумку, и не понравился один рисунок, я его выбросила, потом второй также выбросила, потом третий муж заходит, говорит, это когда-нибудь закончится? Может, ты спать пойдешь? Я говорю, нет, пока вот здесь вот звенит, значит, надо доделать. 3 дня она у меня лежала на столе, на котором я работаю, и ничего с ней не происходит. То есть оставляйте мокро, не бойтесь. Причем, я говорю, у меня был такой случай, опять-таки в практике, почему родились тапки зайца, когда вот такое бывает, да, вот вдруг рождение какое-то происходит, озарение вдруг. Позвонила подружка, отвлекла, я валяла тапочки мужские. Через 2 дня поняла, что не могу что с ними сделать, как вот просто-напросто пришить к ним уши. Сваляла отдельно, пришила. Почему? Тапки лежали у меня неделю на балконе. Думаю, ну все. Это вот в первые, на заре моей вот совсем вот первых таких вот лет валяния. Думаю, ну все, сейчас принесу войлок весь расклеить, вся моя работа на смарку, ничего. Намочила, опять через сеточку все это притерла мылом и дальше сваляла. Беды в этом Скажите, никакой. вопрос. Вот я валяла варежки, и мне не понравился рисунок. Я же сняла, я начала другой, а он у меня не приваривается. Это... Значит, надо бы первый слой немножечко насыпать шерсти, припорошить свежей шерсти. Чуть-чуть. Чуть, прям облачками. Вы, видимо, уже замылили поверхность, шерсть уже у вас улеглась, Да. и нет вот этого ворса, который необходим, который должен у вас как бы... А что вот сцеплением является вот это? Ну, торчащие ворсинки, они же между собой начинают соединяться. Все равно надо тогда шерсть Да. положить. Слегка напорошить. Шерсть или вискоза? Шерсть. Шерсть. Шерсти чуть-чуть, прям облачками совсем. С удовольствием говорить не Марина, стесняйтесь. а вот вы не кладете там для утолщения слоя, для слоя марли, вот между слоями? Раньше занималась этим. Ну и как? А сейчас? Вы знаете, в тапочках этого дела у меня было и не один раз. Ну, то, что касается марли, я использовала раньше ее в тапочках. Когда валяла тапки, использовала в качестве слоя для армирования тапок. Мне кто-то сказал, что очень быстро протирается подошва. И вот в нижний слой я прокладывала марлю между слоями шерсти. Сумки не использую. Не использую. Сумки, во-первых, мы носим на плече, как правило, потом трения нет такого, как, допустим, обувь об пол. Там можно попробовать, а в сумках, я считаю, это лишнее. Ее можно и как декор использовать, это да. Причем в декоре она будет шикарно смотреться. Есть у нас такая сумочница на ярмарке мастеров. Наталья Ду, да? Или как-то? Ольга Вот там, Ду. или Ольга. Она вот с удовольствием, по-моему, использует там в форме жгутов марли. Очень красиво смотрится, очень эффектные сумки. Вот. Спрашивайте. Я готова делиться. Вот такой плотный, такой. А вы с болгарской шерстью не работаете? Слышала, что неплохая шерсть не работала. Ну, я говорю, у меня любовь к кардачу.
толщина 3. Пятерку люблю. Да? Люблю пятерку. От мой житейский опыт. В тонкой у меня почему-то очень быстро внутри сбивается. Вот даже в тех же тапках начинаю валять, потом чувствую, где-то она уже в центре у меня, эта подложка. Странно, вытаскиваешь, она там комком вся вот так лежит. А это все-таки достаточно хорошо себя ведет в процессе валяния. Советую. Советую. Какими материалами я пользуюсь? О, не материалами, а подручными средствами. На начальном этапе, на начальном этапе, вот приобрела обыкновенную мыльницу. Почему? Потому что на начальном этапе она не сдвигает еще такую нашу мягкую шерстинку. Она хорошо заглаживает поверхность, помогает снять напряжение с кисти руки. Это на начальном этапе. Когда сделала срез в сумке, вытащила шаблон, сумка уже более-менее плотная, или там, неважно, сумка, там, тапочки, неважно что, использую керамическую. Здесь она уже работает хорошо у меня. То есть у меня и усилий, я кучу усилий прикладываю, не боюсь, что сдвинутся уже слои шерсти. Очень хорошо, и тоже в шкатулочке есть, и тоже вам советую, если есть возможность, приобретайте. Вы поймете, почему хорошо с ней работать. Она все-таки хорошо утрамбовывает шерсть. Помощник А на хороший. столе что у вас? На столе у меня раскатка. Ее я использую, когда мне надо провалять внутреннюю поверхность сумки. То есть на начальном этапе тапочки раньше я выворачивала те же, и сумки выворачивала. Теперь я этим не занимаюсь. Я просто внутрь укладываю раскатку, и вот такими движениями, маленькую принесла, просто начинаю прокатывать изделие изнутри. То есть понятно, да? То есть она способствует тоже провалке изделия. Вот такой девайс я приобрела совершенно недавно. Рубель. До этого 5 лет валяла, без него справлялась. Но поняла, что вот не было, и жалко, что не было-то. На последнем, опять-таки, на последних этапах, скажем так, валяния я его применяю. То есть на начальных он не помогает. Потому что я вам сказала, еще шерсть зыбкая, мягкая, ее можно повредить. Снять слои очень некрасиво. А? Знаете, ну, практика уже такая была. Вы применяете, закладываете бамбуковый коврик? Можно в коврик, можно в полотенце. Лучше в полотенце, обыкновенное большое полотенце. Обернуть, во-первых, он не скользит по поверхности полотенца и хорошо прокатывает поверхность. Бамбукового коврика тоже не скользит. Ну, вы знаете, у меня не сложилось с ним вот отношения. Да, 2 раза за нос посадил, сказал, нет, не хочу. Вот. В общем, каждый приноравливается к своим каким-то опытным моментам. И я вам тоже желаю А вот удачи. скажите, еще есть такой массажер, вот массажер с Да, колесиками. да, используйте тоже. Опять на начальных этапах шикарно работает. Вот вместе с этой мыльницей. Те же тапочки катаете в рулоне, да, они иногда заворачиваются, и такие жамканные становятся. Прокатали опять-таки этим массажером поверхность, горизонталь, вертикаль, вернули в первоначальное положение, тапочек опять можно дальше прорабатывать. Скажите, у вас технология только горизонтальная и С кардачесом, да, с кардачесом. и с гребенной лентой. Только так, а как еще иначе? А если ровно идет одеяло? С удовольствием Да, кладу пластами. ровно, да? Если ровно, с удовольствием. Я говорила об этом в начале. И не заморачиваюсь, если вот я вижу, что вот этих направляющих и гребешков нет на кардачесной шерсти. Просто они иногда ярко выраженные бывают и настолько запутанные. Значит, в последнее время вот такой. Да, контекст, да. Поэтому приходится вот так. А так я вам хочу сказать, что много лет валяла пластами и ничего. А как? Разницы не вижу. Скажите, только в один ряд вы кладете? Да, ну как одеяло получается. Да. Вот, допустим, да, взяли мы с вами. Но опять-таки горизонталь, вертикаль все равно я придерживаюсь. Более большими. И вот такими кусками, допустим, я на поверхность могу выложить эту шерстку. Вот горизонталька и вот вертикалька. Ну, конечно, все это выравниваю. Не просто прям плюхнула и забыла. Стараюсь все вот эти слои, которые, допустим, у меня, на мой взгляд, неровно лежат, все равно немножко распушить и разложить их так, чтобы они ровненько. В процессе, когда вы сняли сеточку, вы увидели, Это возможно увидеть, да, когда вы прижали. Я опять докладываю, да, и опять сеточку. Да. Причем чем хорош кардачес? На какой бы стадии вы с ним не работали, он всегда приваливается. Мгм. Жилет тоже из кардачеса? Вы знаете, хочется попробовать? Вот у вас. Нет.
Это магазин. А из кардачоса хочется попробовать, очень Вообще хочется. И валяют варежки кардачосы? валяют. Если вы купите мериносовый кардачос, вы поэму в руки просто поймаете. Это будет поэма, я вам честно скажу. И шапочки валяла из мериносового кардачоса, получал просто удовольствие бешеное. Почему? В раскладке шикарен. Во-первых, когда у Ольги, кстати, он в магазине есть, можете попробовать. Его раскладывают тончайшими такими паутинками. Вот прям вот берут и тоненько-тоненько его выкладывают на поверхность. Его можно разделить на столько слоев, что порой даже не ожидаешь. Вот примерно такими вот слоями выкладывают. Вот это у вас какой? Это прибалтийский коридель. А я вам рассказываю сейчас про мериносовый кардачос. Если вдруг вы когда-то его в руки возьмете, вы поймете, что это песня. Это просто фэнтези. Тоже на вискозу? Да с чем хотите, он работает с чем хотите. То есть также А работает производство у мериносовых кардачос это? Ольга. Так. Какое производство? Значит, производство мериносового кардачоса, который сейчас у нас есть в наличии, Италия. Я потом буду скажу. А вообще сейчас мы нашли очень хороший мериносовый кардачос. И я знаю, о каком Оля говорит. Девчонки, если она его сюда привезет, это будет вообще если просто это песня. случится, то случится. Я вам советую просто попробовать, взять маленькое, я буду говорить на эмоциях, потому что я с ним работала. Получила просто бешеное удовольствие, просто бешеное. Еще раз повторите, какой. Склад, вот Ольга только что рассказала, если она получит из Германии этот кардачос, немецкий, Измерим. сваливается он на глазах. Никакие вот эти подручные вот эти вот средства не нужны. Нет, я все сразу, я раскладываю рисунок сразу, разово. То есть подваляли слегка изделие, допустим, вы сумочку решили валять или там, не знаю, что еще, валеночек, тапочки. Слегка подваляли изделие и начинаете заниматься раскладкой рисунка. Из той же шерсти, да? Кардачос здесь, кардачос опять. Марина, Можно это меринос занятие использовать. по такой Можно теме. меринос использовать, пожалуйста. Но мне больше нравится кардачос, он менее проникаемый. Кардачос хорошо проникает. Здесь цвет сохраняется. Если немножечко неправильно сказал, мериноса будете использовать, он быстрее поддастся кардачосу. И кардачос его съест быстрее. Да. Такое понятие наше съест. Это только у нас, по-моему. Ну, нам понятно, да? Меринос тут. А? Меринос тоже есть. Хорошо. Ну, меринос все-таки, если вы его будете использовать с вискозой, Нет, допустим. Троицкий суровый, вылез наружу. Это да, да. Еще и ось вылезет из Троицкого, такая хорошая, которую приходится дергать потом. Ну, а если на этом не заморачиваться, вы же заработаете с натуральным материалом. Пусть торчит. А вот как барса делаете, что у вас такие, вот не загибов, ничего, прям все ровненькое. Это опять руки, вот эти. Выкладка. Да, руки, опять-таки наши с вами вот эти. А вот Да, сам да, борт прям да, вот так правильно, тоже очень трете? М? Вот так тоже трете борт? Да, В процессе. вот так. Значит, смотрите, кулак. Ага. И вот эти швы вы все разбиваете. Перпендикулярно шву работаете. Перпендикулярно. Все разбиваете. Если у вас есть дома какие-нибудь приспособы, знаете, что я придумала, когда хочу, чтобы сумка содержала, ну, свою форму держала? Купила обыкновенные в строительном магазине, купила такие трубы полипластиковые, какие-то они такие серые, наверное, да? Здоровенные такие. Ну, кто-то их для валяния использует, я перестала ими пользоваться, потому что они, ну, проваливаются и как-то неприятно с ними работать. Я их порезала. Сумки у меня примерно где-то, ну так, одного размерчика. Ты имеешь в виду утеплитель для ПВХ прут? Да, да, утеплитель, вот так Покупать называется. вот этот утеплитель, да? Просто утеплитель. Я нарезала на какие-то сегменты, потом разрезала эти сегменты пополам, укладываю на дно боковинки и потом Ой, классно. доски из Икеи. Ой, как классно. Вы понимаете, кто как приспособился, чтобы сумка форму держала. Либо просто набиваете полотенцем старым и газетой. То есть форму придаете ту, которая вам нужна благодаря вот каким-то... Так, чтобы она сохла под этой формой. Да, да, да. Причем Ой, высыхать она красиво. должна стоя, не лежа. Кто как. Какая песня такая? Ну, поработать надо, попрактиковаться надо, не один раз. Ни одно изделие использовать. У меня лежат очень красивые, на мой взгляд, изделия в шкафу, которые не могу использовать. Потому что делала раньше надсечки под фермуар. Не надо это делать, оказывается. Можно и в мешок ставить фермуар, и будет нормально все смотреться.
Пришивной именно. Жизнь, практика. Да. М? Пришивной проще, чем вот нынешний. Пришивной мне тоже покажется и понадежнее, и с ним проще работать. Во-первых, вы можете зафиксировать его всегда, немножечко его, ну, как бы сказать, наживить, а потом уже его пришивать. А с клеевым, конечно, сноровка нужна. Какая сноровка? С клеем. Можно аккуратно, может получиться так, что вот у меня муж помогал, сидел, потом выщипывал с кардачоса остатки клея, мы так с ним не смогли выщипать, ни он, ни я. Эти капельки, хотя и там работал с кристаллом, с прозрачным клеем, который, казалось бы, не видим, все равно оставил какие-то следы, понимаете? Вот. Я тоже не научилась. Вот. А вот с пришивным, да, с удовольствием. Не в один же день все обязательно делать, не наскоком. А у вас художественное образование? Нет, Красоту так и говорите. Спасибо. нет, всегда мечтала и училась, и сама как-то. А вот эти маки это у вас вы отдельно валяете? Нет, раскладываю. Во время раскладки все это одновременно происходит. Потом просто подрываете слегка, поднимаете где-то. Все. Красота просто. Спасибо. Спасибо. А? Нет? Сумку? Пожалуйста. Давай я тебе тоже вам передам. Хотите посмотреть? Марина, спасибо. На самом деле Марина ведет занятия по шерстяной акварели в том числе. И ближайшие твои занятия 29-го группа набрана. 29-го. Ну, пишите Марине. С удовольствием. Она, Наберем да, вторую группу. С удовольствием. вам все расскажет.